Годовые кольца молчания. Своим молчанием год за год, за годом, ты выращивал на моей голове крупные ветвистые рога, вытягивал кальций моего внимания и закольцовывал его в этих роговых стенах рога. Твое молчание было зодчим этих биоинженерных сооружений. Посмотри, как красиво. Полюбуйся результатами своего творчества. Проблема лишь в том, что все мое внимание теперь находится вне тела и вне головы. Оно обустроилось внутри этих замечательных рогов домов. И если ты хочешь быть со мной на расстоянии вытянутой руки или даже ближе, лицом к лицу, телом к телу, то что же делать с моим вниманием? Оно никак не хочет возвращаться в мое тело и лицо. Оно смотрит на тебя, твое лицо и тело из своего домика, рога на моей голове. Я здесь и сейчас, а оно где-то там, вне моего тела и головы. А ты смотришь на меня и повторяешь, как мантру: «Я здесь, я здесь, я здесь». Я смотрю на тебя и говорю, что я здесь, но мое внимание убегает и пищит: «А я не здесь, я не здесь, я не здесь». Ты должен что-то сделать с этим, сбить эти рога на моей голове и не растить новых. Годовые кольца молчания.